господи. Какая у нас пыльная все-таки декорация, как-никак. 4 года программе. Вот как у нас замечательно устроен наш организм. Вот. Фу, сейчас, секунду. Фу. Вот обычно как? Вот набилась у вас пыль в нос, да? Это же вот, если бы не было системы автоматической очистки, которая есть у человека, то пришлось бы каждую ноздую приходилось бы отдельно высмаркивать, а так вот всего лишь один раз, и вот, пожалуйста, полная рука соплей с чем-то еще, с пылью вроде, да. Немножко подробнее о вот этом способе самоочищения, то есть о чихе. Сейчас А в-четвертых, желаем тебе, чтобы в твоей жизни сбывались твои самые сокровенные мечты. А в-пятых... Хотите, чтобы вам желали здоровья не только в день рождения? Тогда почаще чихайте. Но что делать, если чихать совсем не хочется? Программа «Галилео» решила выяснить, почему люди чихают. Разобраться в этом вопросе помогут добровольцы. Катя, Гриша и Максим. Давайте попросим ребят начихать на нашего оператора. Начали. Апчхи! Но почему попытки чихнуть нарочно выглядят неубедительно? При чихе диафрагма непроизвольно сокращается, выталкивая из легких воздух со скоростью 160 метров в секунду. Мощный поток устремляется через нос наружу, выдувая скопившиеся в носовой полости вредные загрязнения. Чих – это неконтролируемый рефлекс. Он возникает помимо нашего желания. Попытки притвориться чихающими провалились. Но что заставляет людей чихать по-настоящему? Ну, люди, наверное, от пыли чихают. Ну, если нос пощекотать. Ну, а я чихаю от резких запахов. На морозе обычно все чихают. Итак, наши добровольцы высказали 4 причины чиха. Щекотка, пыль, запахи, мороз. Проверим каждую и узнаем, что сильнее всех нас провоцирует сделать апчхи. Итак, версия первая. Люди чихают от пыли. Предложим ребятам понюхать емкость, куда пересыпано содержимое пылесоса. Будут ли наши герои чихать от пыли? Пока никакого эффекта. Усугубим ситуацию. Устроим субботник. Рассыплем ведро пыли на пол и вручим ребятам метлы. Пора наводить чистоту. Но как пыль может спровоцировать чихание? Слизистая оболочка носа покрыта мельчайшими волосками, ресничками. Они непрерывно переправляют осевшие на слизистой оболочке носа загрязнения в горло. Там грязь смешивается со слюной и обезвреживается. Но если частицы пыли крупные, то реснички не могут протолкнуть их внутрь и забиваются. Сигнал о сбое в работе фильтра сразу же поступает в мозг, и тот дает организму команду прочистить нос, чихнуть. Через несколько минут уборки Гриша и Максим действительно начали чихать. Но постойте, а почему на Катю пыль не подействовала? Девушка всю грязную работу предоставила выполнять парням. Они хитрые, эти девушки. Да, привет. А нам пора проверить вторую причину чиха – морозный воздух. На сей раз эксперимент будем проводить в музее ледовых скульптур. Температура воздуха минус 10 градусов.
Посмотрим, как долго продержатся наши добровольцы. Катя и Гриша на морозе начали чихать сразу. При резком поступлении в нос холодного воздуха сосуды слизистой оболочки сужаются, кровообращение замедляется. Мозг воспринимает это как сбой в работе фильтра и дает команду чихнуть. Интересно, что же будет через 10 минут? Наши испытуемые окончательно замерзли, зато и чихать перестали. В чем же причина такого поведения? Все просто. Организм быстро приспосабливается к новым температурным условиям. Кровообращение в носу восстанавливается, и чихать уже не хочется. Выходит, мы чихаем не от мороза, а от резкой смены температур с теплой на холодную. У нас на очереди третья причина чиха – щекотка. Пощекочем кисточкой носы испытуемых. На Катю эти манипуляции никак не подействовали. У Гриши щекотка вызывает смех, а не чих. А что Максим? Неприятно. Однако чихать не хочется. Но тогда почему перед тем, как чихнуть, нам кажется, что в носу щекотно? Реснички, фильтруя воздух, совершают до 200 колебаний в минуту. Когда мусора много, они двигаются быстрее и раздражают нервные окончания. Мы ощущаем щекотание и покалывание в носу, а мозг получает сигнал о помощи и включает чихательный рефлекс. Ворсинки кисточки щекочут нос. Но чихнуть от этого могут только очень чувствительные люди. Наконец мы добрались до 4-й группы провокаторов чиха – до запахов. Переместимся в помещение, где окна и двери герметично закрываются. Для эксперимента возьмем духи, стиральный порошок и цветы. Проверим, как носы добровольцев отреагируют на все эти ароматы. Начнем со стирального порошка. Никто не чихнул. А как насчет туалетной воды? Пахнет приятно, и чихать по-прежнему не хочется. Может, цветы спровоцируют чихательный рефлекс? И на этот раз ребята не чихают. Цветочная пыльца вызывает чих у аллергиков. Но, похоже, никто из наших героев аллергией не страдает. Получается, что запахи и вовсе не имеют никакого отношения к чиху. Не спешите. Молекулы ароматических веществ воздействуют на обонятельные рецепторы. По нервным окончаниям информация о запахе поступает в мозг, где происходит анализ качества и силы запаха. Если пахучее вещество агрессивно или его слишком много, запускается чихательный рефлекс. Выходит, люди чихают не от всех запахов. А что если применить набор более агрессивных пахучих веществ? Горчица, хрен и красный перец. Все эти продукты содержат концентрированные эфирные масла. Начнем с хрена. От такого убойного аромата испытуемые наверняка начнут чихать. Похоже, эфирные масла хрена раздражают слизистую глаз, а не носа. Это было посильнее, чем духи, но чихать пока не хочется. А мне хочется плакать. Попробуем атаковать нос не изнутри, а снаружи. Мы знаем, что ротовая и носовая полости имеют общие каналы.
Пусть добровольцы продегустируют бутерброды с горчицей. От горчицы наворачиваются слезы, но чихать по-прежнему не хочется. Осталось проверить еще одного перспективного провокатора – красный перец. Свежий стручок почти не имеет никакого запаха. А если взять молотый перец? Распылим его перед носами добровольцев при помощи кисти. Каков результат? Чихают все. Но почему перец активировал чихательный рефлекс? Перец содержит вещество пиперин. Оно моментально воздействует на нервные рецепторы. Если пиперин попадает на язык, мы сразу же чувствуем жжение. А если агрессор проникает в нос, он раздражает обонятельные рецепторы в носу, и люди чихают. Пора подвести итоги чихательного эксперимента. Щекотание носа, стиральный порошок, духи и цветы испытания на чих провалили. Пыль и мороз по способности вызвать чихательный рефлекс на втором месте. Абсолютным провокатором чиха оказался молотый перец. Итак, программа «Галилео» исследовала 4 причины чиха. Теперь мы знаем, вместо «будьте здоровы» логичнее сказать «будьте добры». Закройте форточку, соберите пыль и перестаньте рассыпать перец. Да, и не стоит убирать носовые платки. В одном из следующих сюжетов мы проверим другие вопросы, связанные с чиханием. Почему невозможно чихнуть с открытыми глазами? Получится ли во время чиха сказать что-то, кроме традиционного «апчхи»? И можно ли сдержать чихание без риска для здоровья? Кстати, помимо озвученных перца, мороза и пыли, еще причиной чихания может быть беременность. Да, это так называемый ринит беременных, связанный с гормональными изменениями в организме роженицы. Вот так сидит парень в кинотеатре с девушкой, а она вдруг... Он... Ты что? Да ничего, так, просто...